Вы даже не представляете, что я достала из посудомойки. На днях решила наконец помыть свою посудомойку. Заглянула в отсек с фильтрами и была в шоке. Там плесень, куски грязи, зеленая слизь. Мне было так противно это трогать, что я сразу поняла, буду искать самый простой и чистый способ. Не стала тереть руками, не мучилась, просто засыпала немного кислородного очистителя, залила кипятком, положила все фильтры и оставила их. Пока они лежали, я хотя бы успела выдохнуть и прийти в себя. Такая бытовая драма, знаете? Через какое-то время промыла, и реально все чисто. Фильтры, детали, лотки как новые. И знаете, приятно, когда посудомойка наконец-то перестает быть источником стресса. Если у вас такие же страшные фильтры, попробуйте этот метод.